אונס, מי גברי לי פרוש לרס? בילבה פרוס תקוי פרוש לרס. ופרוס קטורת דבל צר קוזר. יש לי מי פלוצ'יים סקריז'לי ריאלנה, פעם נבוא תקי, כתוריאון פיסל, סלישים יבוא גולוס, קק מושנה את הפנימט, ווטטה וסוויז, נשה מיטריאל נמיר, סבישני אונשה, ביסטלה, ביזרוק, ביזנוג, ביז גולוס את אשר מטריאל נבש, רוק כתורי פישת את המטריאל נבש, קק ממושם את הפנימט, כקדמי גברין פרדרבניה תורה, אי פרבשה פרסביז משנו סבישני, סנשה מטריאל נמיר. יתוויצ'אית צר כוזר, אם יתה התוויתי לתושה פרוש לרס, שתו את התושה סמה קק תברניה, תברניה מיר. דרבניה תורה את האייסט תברניה, תברניה תורה, תויס איז נולה, נבל התורה ונספנה שמירה, איסבישני נמי יודבל צליקום. ניטוש תו פתיחון קובירס, קולטורה, טרדיציה, קקיטה, אומנר קקיטה וישי, כתורי מפלושילי הצבישני, המפלושילי תורה. ליקום את הקק תברן ימיר, את הקק שטוניה בל מיר, הסבישני יבוא דילל, את הקק צ'ודיסה כתור התבריל סבישני, אונג'ה, קק מימוז'ם פריצטאבת, צ'ודה נקרס נמורה, שטו סבישני דוויגל, מורה נדבת שסטר, נסה ממדילי נדה פנימת, סבישני, אונטות קטורת וריל מיר, אונטות קטורת דרז'ית מיר, אונטות קטורת דבל נמטורה, אונטות קטורת סוויזיצה סנשה מטריאל נבוא מיר, קטורת ימו וז'נה מטריאל נצ'לווק, אי אונמוז'ת סוויזיצה, ניטושת אונמוז'ת סוויזיצה, אונדרז'ית אי סוויזיצה סנמי ולובוי סיכונד. איפאתמו ווטטה וקק מפלוצ'יים אתא נסע ממדילי ופרוס איבריסקי נרות קקדס ליש של ליטורה נגרה סיני דיסת זאפה ודאים בילה אוצ'ין תז'לו פרנימט סלישת נועני מוגוט. מי לודי כתורי מוז'ם וידית טושטו סבישני טבריל. מי לודי כתורי מוז'ם וידית סקריז'לי כתורי סבישני פיסל, מילודי מטריאל נילודי כתורי סבישני טבריל. ואת אתא וסביז משדובוג סמטריאל נמירה מי אתא וז'מנוגה רסקתלי סבישני און ניסלישקם או ניביליקן כתורי נימוז'ת פפסט ודיר כמורביה. היבובליצ'ה מי הגרניצ'ת יבוא סבזת ססר מטריאל נצ'לווה. איפאתמו און מוז'ת אי תברית סקריז'לי, פרידלז'ה תברית, קקון קש דבדין תברית, קש דסיכון תברית נשא ומיר, טקון תברית שודיסה, טקון תבריל נם סקריז'לי. את תפסו מגברי לפרוש לרס. דלשה היא בודית צר כוזר דבת ישור ופרוס תשלי. יש לי מי תקוי ולי כנרות, נרות כתור אימית, תקוי ספצובנס, תקוי גנטיקה ניה בקנבינה, ספצובנס סלישת לווית, פרוצ'סטווה, אתא ז'עבריסקה וקצ'סטווה, שטו מימוז'ם סלישת צבישני ניקשדה איז תושה סאמה קאק ג'בוטני נימוגות נימי צבבוד נביבר ניה דושבלוני נימוגות ביגות
растения не могут чувствовать, так обычный человек не может получить пророчество. Это же еврейского качества. Вопрос сейчас, который дает царь Кузар, если еврейский народ такой хороший, такой великий, который имеет такая способность слышать Бога, и это очень великое качество. Как они могли сразу после дарования Тора грешить такой большой грех? Если они такие великие, и сразу после того, что они все получают пророчество, они грешат в грех золотого тельца. Что это за грех золотого тельца? Они строят золотой телец и говорит, вот Бог, который вывел вас из Египта. Это 40 дней после того, что они могли слышать Всевышний. Это вопрос. Давай читай вопрос и ответ. Вопрос в 91. Сейчас, одну секунду. Я бы попросил, если это возможно. Клара, вы можете читать? Дело в том, что у меня тут другой урок, мне не очень удобно сейчас читать. Клара, вы меня слышите? Или Тиква? Я слышу вас, да. Вы можете читать, потому что мне сейчас не очень удобно это делать. Сейчас попробую. Окей. Попробую, но не знаю, как получится. Да. Получается. Сказал Раби. Да. Ой, Раби, я не плохо вижу. Я не утверждаю, что все происходило именно таким образом. Возможно, что природа происходящего. Ну хорошо, не важно. Спасибо. Так не получается. Хорошо, сказал Раби, я не утверждаю, что все происходило именно таким образом. Возможно, что природа происходившего глубже, чем мысль способна охватить, но у присутствующих возникла вера в то, что происходящее исходит непосредственно от Бога, так как оно напоминает первичное творение формирования вещей. Так в душе утверждается вера в Тору, в то, что мир имел начало и в сотворении его Всевышним Творцом. Так же, как стало очевидным, что он сотворил скрижали и многое другое, и сердце верующего покинут сомнения, свойственные философу и сторонникам вечности мира. Это мне уже сказали. Всевышний, то же самое, как он творил все творения, он творил животные, он творил неодушевленные, он творил люди, он творил все души, он и творил скрижали, он и творил мань небесную, он и нет никакой сомнения после, что люди видели, еврейский народ видел сам, слышал сам, и это он все видит и слышит. Да, дальше. Дальше, 92-й. Сказал Кузари, не увлекайтесь восхвалением своего народа. Не забывай, что, как известно, неизвестно, евреи поступят вопреки тому, что видели и слышали. Так, сейчас. Видели... Ой, трудно читать. Евреи поступили вопреки тому, что видели и слышали. Я слышал, что именно когда они сделали золотого тельца и поклонились, и я слышал, что именно тогда они сделали золотого тельца и поклонились ему, а не Богу. То есть сразу после того, что они получают и слышат, и нет сомнения, вообще цель дарования Тора. И цель это церемония, чтобы, как Всевышний это говорит, до дарования Тора, что после это, когда они слышат, как я говорю с тобой, они сами послушают, они будут верить в Моше навечно, без сомнения. Это цель. В отличие от других религий, которые там приходят, один пророк и говорит, Бог со мной говорил, и надо ему верить,
Он делает чудеса, которые видит единица, и надо ему верить. Вот у нас есть дарование Тор, которое все еврейские народы слышали и видели, как Всевышний говорит с человеком. И больше нет сомнительных. А что говорит царь Кузар? Ну сразу после этого они делят золотой телец. И говорит, вот это Бог. То есть только что им сказали, я Бог. Так что или дарование Тора не помогло, или еврейский народ, очень низкий народ. Как они могут это вообще так грешить? Да, дальше. И сказал Раби, их грех преувеличивают и в меру их величие. Велик тот, чьи грехи немногочисленны. Ну, это часто так говорит. Он такой велик, и поэтому это написано, но это недостаточно. У них мало грехи, но все равно надо это объяснить. Да, дальше. Сказал Кузари, ты пристрастен, и из пристрастия защищаешь свой народ. Может ли быть грех тяжелее? О каком величии ты после этого говоришь? Да, дальше. Сказал Раби, сейчас, ой, что-то у меня, имея терпение, я объясню тебе величие этого народа. Первый свидетель, сейчас, первый свидетель, так, первое свидетельство – избранность Богом из всех народов. Весь народ причастен божественному влиянию, так что все были в состоянии возвыситься до восприятия слова. Эта способность передавалась от них к их женщинам, и среди женщин были наделены даром пророчества. До этого божественное влияние распространялось лишь на отдельных людей, приемников Адама. Адам бесспорно был совершенен. Можно и оспаривать совершенство сотворенного тем, кто мудр и всемогущ, если он сам избрал желательный материал и форму. Совершенству да, хочу объяснить, его... что он здесь сказал. Вот есть у нас большая разница между периодом, который написан у нас в книге Берешит, а периодом, который написан у нас в книге Шмот. Книги Берешит, в книге Шмот мы встречаемся со святой народ. Народ, который все у них имеет способность слышать Всевышний. Это качество и мужское, и женское. То есть любой человек из еврейского народа, он способен быть пророк. Он имеет это качество, которое он может ловить вот этого голос Всевышний. То есть могут стоять два человека, один слышит Бог, а другой, который рядом с ним, слышит. Не то, что это какой-то материальный голос, который идет и оба слышали, а должен быть качество, способность получить пророчество. А это пророчество, это способность имеет каждый из еврейского народа. Не каждый может это реализовать, но каждый имеет это способность. Это то же самое, как ребенок рождается с какие-то способности. Если он будет развивать их, он будет реализовать. Например, родился ребенок, который у него талант художник. Он может быть Пикассо. Если он не будет развивать это, не идет на рисование, не делит ничего, тогда со жизнями это не увидим. Но если он будет развивать это качество, он потом будет великий художник. Еврейский народ имеет как народ способность בית פררוק. יש לי אני בודית רזביבת את הספסובנסט, אני מוגות בית פררוק. את המבידים כניג שמות. ויס נרוד איזברנס, סביש נבו איזברל, את הישון הצ'ינה את הספרמינה יעקב, כנסי ברמינה כניג שמות,
У него 12 детей, а каждый из них, все их дети получают по наследству, по генетике, по ДНК этого способность. И потом они все попали в Египте, и выходит отсюда народ, который у всех есть это ДНК еврейский. Народ. Могут быть пророчки. Правда? Есть условие, которое здесь он это не писал, он писал в других местах, условие, что этот народ жил как народ. Поэтому пока в пустыне все получили пророчество один раз в даровании Тора. Но потом стали очень много пророков, когда еврейский народ живет на своей земле как народ. Шли на изгнание, не могут они реализовать эту способность. Но это в скобках. Но в книге Берешит у нас совсем другое дело. В книге Берешит человек, который имеет способность быть пророк, божественное качество, он не будет передать это в ДНК все его дети, а кто-то из них всего один. И тоже это один, который получил, может быть, он может это реализовать, может быть, нет. Как тот ДНК, который не видно его. То есть, я дам пример, у меня голубые глаза, у меня у сын коричневый, нет их, но внук есть. Значит, у меня сын получил это в ДНК голубые глаз. Ну, он, я не знаю просто как по-русски это сказать. Его не видно. О, у него не реализовался. Даже если он был, неважно, что делал, я могу передать по генетике внуки. То же самое говорит здесь Раби Иуда Леви. Способность быть пророк. То есть божественное качество, которое было в первый человек, передается в книге Берешит. Каждый передает один сын, иногда только внуки. Внук. Это до Якова Вину. Начиная от первого человека, как здесь написано, первый человек был полноценный. Как мы знаем, что он полноценный? Всевышний там сам его творил. Никакой человек не участвовал в его творении. Никакие ошибки не могут быть. Всевышний же все творил идеально. Он был полноценный, потому что он его делал Всевышний. Единственный человек, который не имеет родителей. Каждый ребенок имеет родителей, двое. И еще Бог. Родители, которые дают генетика, и Бог, который дает душа. И могли быть слабость у родителей. Если у родителей есть слабость, ребенок получает иногда вот этого слабость. Первый человек, у него нет никакой слабости. Всевышний сам его творил. И поэтому он полноценный. Даже его материальный часть делает Всевышний, и ничего, он не получает никакой генетики у родителей, и поэтому он самый идеальный человек. Другой урок будет, как можно понимать грех первый человек. Но один из хороших качеств, который получает первый человек, это свобода выбора. Как у всех нас, он тоже имеет свободу выбора и может выбирать грешить. Это его был выбор. Но он был полноценный человек. Давай читаем дальше. Можно ли оспаривать совершенство сотворенного тем, кто мудр и всемогущ, если он сам избрал желательный материал и форму? Совершенству его не препятствовали характер семени отца, крови матери, род пищи, и воспитание в годы роста и созревания, изменение воздуха, воде или земле. Он был сотворен физически и нравственно зрелым человеком и получил совершенно чистую душу. Его ум обладал совершенством, предельно заложенным для человека, и сверх того божественным свойством,
той ступени совершенства, достигая которой человек причастен, что-то у меня не идет, не поднимается, причастен, а, все, подождите, причастен к божественному, постигает истину, не постигая там мысли. И мы называем его Сыном Божьим, а также всех потомков ему подобных. Адам родил множество сыновей, и никто из них не был достоин занять его место, кроме Авеля. Авель был подобен Адаму, и когда Каин убил Авеля, завидуя его совершенству, вместо Авеля был дан Адаму Сет. И Сет был также подобен, и потому что он был ядром человечества, остальные как бы скорлупой. Избранником... Интересно, здесь он говорит. Да, я слышала. Здесь он говорит, почему Каин убил Авеля. То есть в Торе у нас написано, что почему Каин убил Авеля, потому что Бог принимал подарок Авеля и не принимал подарок Каина. То есть Авель и Каин дают подарок Богу, а Всевышний принимает подарок Авеля и не принимает подарок Каина. И Каин очень сильно завидовал. Здесь у нас говорит Раби Иуда Леви, что он завидует его, потому что у него есть божественный характер, потому что у него есть иньян элоки, потому что у него есть способность, которую он будет передавать дальше, потому что он ядром, а остальные как клипа, крупа, и поэтому он его завидовал. Можно сказать, что, может быть, поэтому Всевышний принимает подарок Авеля, она больше чистая, она больше подходит, связь с ним другой, с Авелем. Ну, Раби Иуда Леви, он тот, который говорит, что он его ревнул именно это. Кстати, Мидраш говорит, что... Он ему завидовал, потому что Авель получает святая земля. И это будет сказать Раби Иуда Леви, это одно и то же, потому что он потом нам будет объяснить, что только тот, который получает вот этого качества, то есть еврейский народ, еврейское качество, он получает святая земля. И есть мидраш, который говорит, что про это они спорили. Да, Каин убивает Авеля, после что он ревновал, и Адам родил потом Шет. Шет, который получает, он очень похож на Адам, и он, правда, он не тот уровень Адама, который его материальный час творил, Всевышний, Шет, его тело, он получает генетически от родителей. Кстати, родители очень много влияют на ребенка, даже иногда без сознания. То есть они генетически передают. Мама во время беременности может влиять очень много. Потом голоса, которые он слышит у родителей. Как относится к нему, любовь, которую он получает, воспитание, примеры и так далее. У Адама нету. У него нет родителей. Все он получает от Всевышнего. Ничто, что у него нет ничего, а есть Бог. А Шет уже получает от Адама, но он похож на Адам, он получает вот этого способность. Дальше. Избранников среди потомков Шета был Энош. Так до Ноя продолжалась линия избранников, подобных Адаму, называемых сыновьями Бога, совершенных телом и душой, отличавшихся долголетием, мудростью, знаниями и способностями. Интересно, в скобках он говорит, что они, во-первых, полноценно здоровы, в качество и долголетие, и мудрость, и возможность.
Интересно, мы смотрим в книге Берешит и видим, что каждый жил очень долго. Там Метушелах даже живет 970, что ли, не помню, но 900 с лишним лет. Но Адам, я не помню, но кто-то там Ноах 930, но они очень много лет живет. Вот это первые люди. И, так что я всегда думала, что раньше так жили. Все так жили очень долго, и потихоньку стало меньше и меньше и меньше и меньше, и еще меньше, а потом начинается больше и больше. Мы видим, что сегодня живет больше, чем 100 лет назад, средний возраст, и будет еще больше и больше. Но здесь Раби Иуда Леви говорит не так. Он говорит, только это люди. 10 поколений, Адам до Ноаха, Ноах до Авраам. Люди, которые передали эту способность, которые имеют этот характер, они отличаются от всех в их недолголетии, в их мудрость, в их качество, в их здоровье, в их полноценность. Интересно. Я не знаю, если все согласны с Раби Иуда Леви, но Раби Иуда Леви считает, что раньше жили люди обычные, как мы сегодня живем. Конечно, есть отличия, разные поколения, разный средний возраст. Но то, что они так долго жили, это только единицы, это не все. То есть они отличаются от других в их недолголетии. Да, дальше. Сейчас. Возможно, что некоторые из них, как Терех, остались чужды божественному влиянию, но сын его, Авраам, был учеником Эвера, своего деда. Кроме того, он застал еще при жизни Ноя. Причастность к божественному в их роду переходила от дедов к внукам. Авраам был избранником среди потомков Ивера и его учеников. Поэтому он назван Иври. Как по-русски? Был... Как мы называемся по-русски? Иври. Авраам, он тот, который называется Авраам Иври. Почему Иври? От это язык иврит. Почему Иври? Здесь Почему? Говорит Раби Иуда Леви, потому что он главный ученик Эвер. Эвер – это дедушка Авраама, и Авраам был его главный ученик. Эвер был великий мудрец, у него была большая ешива, он вместе с Шем, Шем его прадедушка, Шем сын Ноаха, אני אתקריא לבמיסטי ישיב השם מעבר, אברהם ביל יבוא וצ'יניק, יפעתם הוא נזבלסה אברהם העברי. סטטר, מדרש נם גברית פצ'ימו עברי, פתמוש תו עבר הנער, ריקה, ודנו סטרני עבר את הסטרני, ודנו סטרני ריקה, פסי אסטליס, В другой стороне река Авраам пришел. То есть он, когда оставляет свою семью, когда он должен идти, лех-леха, идти в новый путь, чтобы строить народ, он должен оставить в другой стороне весь мир. Весь его семья, друзья, ученики, народ, цивилизация. Месопотамия, там Нимрод, который была великая цивилизация, это все он должен оставить в другой стороне, בעבר הנער, и поэтому он называется עברי, и это остается у нас на все веков, что весь мир на одной стороне, мы на другой стороне. Поэтому не надо боиться, когда весь мир на одной стороне, и мы в другой стороне, как мы уже видели, что даже суд ваг решился, стоял на другой стороне да. весь мир иногда против нас. Это начинается с Авраам, который спорит с великий Нимрод, Авраам העברי.
Ну, здесь Раби Иуда Леви говорит, что Авраам, он внук Эвера Статер. Много лет мы назывались евреем, но потом уже после, что разделились царство Израиль на два части, Израиль и Иуда не стали, ну, после Авраама Иври, не стали Яков и он и Израиль, не стали Ам Израиль, а потом разделили на два части царство Израиль и царство Иуда, и мы мечтаем обратно, чтобы пришел на Машиах из колен Иуда, стали иудим. Первый иуди, который не из колен Иуда, он Мордехай היהודי, מורדכי כתור איז דרוגול קלן, רן שיהודים את התול כתות כתור איז קלן יהודה, מורדכי היהודי תות כתור איז פורים, און פיר ויהודי, כתור אין יהיה איז קלן יהודה. תו הספלוצ'ה את השתותק נזרה לסטטר, פסורק וסמום גדו, כגדה נדה בלה ביבית הגסודרס וישראל, נדה בלה ויברת נזבניה. Как называть этого страна? Медината Еудим, Эреца Иврим или Мединат Исраэль? И там был, конечно, спор, как всегда, и решили Мединат Исраэль. То есть Медината Еудим, она называется Мединат Исраэль. И это, конечно, лучше, потому что мы все 12 колен מדינת ישראל. נוזדיס, אברהם העברי, ורניום סתודה, עבר און דדושקה, אברהם, היא ווטט הספסובנסט, איזברנסט, ספסובנסט, פלוצ'ת פרעוצ'סטווה, ספסובנסט פריבליזית סקסבישני, ענה פרידיוצה צ'יריס פקליני, עבר דו אברהמה. То есть прыгает на терах. Терах это не получает. Да, дальше. Что-то у меня не сдвигается. Поэтому он назван... А, вот все-все. Поэтому он назван евреем. Эвер же был избранником среди потомков Шема, а Шем среди потомков Ноя. Сейчас, одну секунду. Да, вот так. Так, сейчас. В самом верху он унаследовал. Ну вот что-то не идет. Вторая строчка сверху он унаследовал. Наверху. Вторая строчка, последнее слово. Нет, у меня только вот 62-я. Я его брат Исав был отвергнут. А он унаследовал область умеренных климатов, сосредоточие и прелесть которых земля пророчества, ханаанская земля. Интересно, обращали внимание, земля Израиль, кнанская земля, она и земля пророчества. Здесь он и пишет, земля пророчества, надо, что еврейский народ там жил для того, что она была земля пророчества. Просто так она не земля пророчества. Только когда еврейский народ там живет, она земля пророчества стала. А когда еврейский народ покидал свою землю, она перестала быть земля пророчества. Она теперь ждет, скоро она возвращается быть земля пророчества, когда большинство еврейский народ будет жить на свою землю, мы почти... Мы приходим очень активно к этому моменту. Вы можете помочь. Тот, который не живет в Израиле. Приезжайте и будем жить на своей земле. Это у нас земля Кнан. И что он здесь говорит? Очень хороший климат там. Средний климат. На самом деле климат в Израиле. Он очень хороший из одной стороны. Такой средний. В тот, что דין אינוץ' איזימוי ליטם פרינציפי איזימוי
нет у нас темнота или нет у нас сутка светло, а более-менее подходит, это раз. Во-вторых, в Израиле более-менее климат неплохой, средний. Я больше советую климат на гора в Иерусалим, чем в Тель-Авив. Ну, потихоньку земля Израиль стала пустыня, и поэтому мы не так видим тот средний хороший климат. Но потихоньку возрождение, еврейский народ возвращается на свою землю, территория пустыня меньше и меньше остается, еще больше будет расцветания и так далее. И тогда мы увидим, как она хорошая земля, средний климат, хороший климат, земля пророчества. И тот, который имеет этого качества, он тот, который получает эта святая земля. То есть должно быть вместе этого качества, божественное качество, божественная способность, она связится с этого земля. И эта земля связится с этого народа. То есть это двухсторонняя связь. Духовный уровень народ очень сильно есть влияние материальное, как живет народ, к духовному уровню народ. Да, дальше. Ефет пошел на север, а Хам на юг. В потомстве Авраама избранником стал Исхак. И Авраам отдалил остальных сыновей от этой изобилующей всеми достоинствами земли, чтобы она досталась Исааку. Избранник в потомстве Исаака Яков. Его брат Исав был отвергнут, ибо Яков должен был наследовать эту землю. Все сыновья Якова были избранными, все они были достойными постижения божественного, и им досталось наследство на земле место божественной мессии. Так божественное влияние распространялось на многих людей, но вначале его воспринимали лишь немногие. Бог хранил сыновья Якова. Да, вот этот период поменяет время Якова. Да. Это переход. Вот этого качества было на единицу, и вдруг это остается на очень много. Статус. То же самое, как был между Каин и Эвелем, что Каин убил Эвель из-за этого. То же самое у нас есть спор в сыновья Авраама, Ишмаэль и Ицхак. Сыновья Ицхак там больше, Яков и Эсав спорится вокруг этого. А сыновья Якова, который не знает, что все получит, они не знают, что это будет для всех. У них тоже внутри семья споры, ссоры, потому что они не знали, что это качество получит все. Но у Якова и Эсава мы видим активно, как это не так гладко передается к Якову. Вот это в наследство, вот это Израиль. Ну, потом они пришли в Египет, и там в Египет уже совсем по-другому. Сейчас это не единица, это уже народ. И в народ каждый, который туда родился, обязательно, что у него есть вот это качество. Да, дальше. Бог хранил сыновей Якова, умножил и возвеличил их в Египте. Так растет дерево с хорошими корнями и дает чудесные плоды, подобные тому плоду, из которого... Что-то у меня дальше не идет. Поднять сейчас, надо. Сейчас, одну секунду. Ага. Так. Чудесные плоды. Сейчас. Да, все. Дерево выросло, значит, а плодами были... Так, что-то тут опять... А, вот, сейчас. Чудесные плоды, подобно первому плоду, из которого дерево выросло. Дерево Авраам,
Исаак, Яков, Иосиф, его братья, а плодами были Моисей, Аарон, Мириам, Бецалель и Оголиф. Главы племени 80 старейшин, обладающих пророческим даром. Ишо бен Нун, Калев бен Иефуне, Хур, сын Мириам и многие другие. Тогда все сыновья Израиля были достойными проявлениями в них божественного света и провидения. Среди них были грешники, восставшие против него, но и они бесспорно принадлежали к избранникам по происхождению и по природе. Интересный. Из одной стороны, Раби Иуда Леви перечисляет здесь имена. Он говорит, вот плоди Авраам, Ицхак, Яков и 12 колен плоди, это Моше, Аарон и Мирьям, Бецалел и Элиав, 70 старейшин, Йошуа и Калев, Хур и так далее. То есть он называет список людей, которые пророки. Людей, которые получают пророчество. Но все-таки эта способность находится у весь народ. А народ нельзя же перечислять все. Он не только он дает нам примеры из всех, а он нам говорит, да, были грешники, были средние, были праведники, и были те списка пророки. То есть мы сказали, что весь народ, ну, реально посмотреть вокруг, не весь народ пророки, не весь народ могут получить пророчество, не весь народ выглядит как те, которые имеют божественный наклон, божественный характер. Но он говорит, у них есть эта природа. Они родились, это ДНК. Что они делились это уже их выбор. Они могли развивать это качество, они могли грешить. Свобода выбора остается. Нет такого грешника, который получает пророчество, потому что он это качество у него уже есть. Такого не бывает. А он должен работать. По Рамбаму мы можем смотреть, как человек может стать пророк. Можно тоже читать книги Месилат Ешарит, путь Рамхала, путь прими. Что надо делать для того, чтобы стать пророк? Надо работать над собой во все человеческие качества, надо потом учить Тора, надо стать совершенством человек, идеальный человек, а потом это и есть у нас. Калев бен Ефуне, Йошуа бен Нун, старейшин и другие. Которые они это путь, они могли быть пророку. Но то, что он говорит, из них были грешники в это народ. Нельзя сказать, что в еврейский народ все хорошие. Вы можете смотреть вокруг. Бывает хороший еврей и бывает плохий еврей. От чего это зависит? От свободы выбора человека. Человек должен работать над собой, воспитывать себя, расти, то жизни. Но вот этого способность быть пророк, она находится из каждой из еврейского народа. Да, чтобы быть пророк, и это он пишет в другое место, надо, чтобы весь еврейский народ был на уровень на святая земля, и тогда каждый из нас имеет этого возможность. Да, читаем. Дети их становились избранниками, и следует остерегаться, осуждать грешника отца, ибо в нем зародыш избранничества, который должен проявиться в сыне или внуке, в зависимости от времени,
которая понадобится для очищения его семени, как мы уже видели на примере Тереха и многих других, не поддавшихся влиянию божественного. На этом роде могло остановиться величие великие избранники, чего никогда не было в потомстве Хама и Ефета. Подобное мы видим в природе вещей. Есть люди, не похожие на отца, но они похожи на дедов. Это качество и подобие, несомненно, что-то мне надо поднять наверх. Это качество и подобие, несомненно. Менять надо. Я сейчас, секунду, секунду. Ага. Несомненно. В скрытом виде были и в отце, но также... Так, сейчас. И в отце, но также видно, как природа и вера не была явной его потомком, пока не не проявилась во Аврааме. Сказал Кузари. Итак, да, давай до суда. Что он хотел сказать во все это? Вопрос был совсем другой. Вопрос был, как может быть, что еврейский народ такой великий народ, после, чтобы видеть, как Всевышний говорит с Моше, грешил в такой грех, грех золотого тельца. Пока Раби Иуда Леви не ответил, его ответ был, я хочу тебе рассказать еще больше подробно, какой уровень этого народа, какой способность у него. Во-первых, весь еврейский народ был способен слышать, как Всевышний говорил с Моше. Весь еврейский народ стоял под горой Синай, и он есть это объяснение. Это все величие, которое приходит из первого человека до нашего, до времени дарования Тора. Как переходит вот это качество до весь еврейского народа? То есть оказалось бы, что он еще увеличивает вопрос. Вопрос был, ты сказал, что у тебя такой великий народ, как он может грешить? Ответ, который он начал, я тебе покажу такой, какой великий наш народ. И он ему объяснит еще больше, какой он велик. Конечно, царь Кузар говорит, да, правда, он правда великий. Из первый человек, но как ты объяснишь грех? Я вижу, что у нас время закончилось. Очень как, быстро. Как Раби Иуда Леви, очень быстро закончился. Да, как быстро. Раби Иуда Леви объясняет такой большой грех, не может быть придется в следующий раз, потому что действительно вопрос еще больше. Если так, ты говоришь, он такой великий народ, и такой ужасный грех, не понимаю. Как после этого они могут стоять и говорить про идола? Это ваш Бог, который вывел вас из Египта. Это надо объяснить, и это объясняет Раби Иуда Леви в следующей очень долгой части. Мы будем в следующий раз. Следующий раз будет, наверное, воскресенье. Просто всегда вчера был ל"ג בעומר, нельзя было. Спасибо. Ой, вам спасибо, Эли. Большое спасибо. Окей, очень интересно. Очень тадараба. Очень интересно. А Эли, если можно, только немножко пораньше сообщают, то совершенно невозможно это уловить. Послушайте, давайте сделаем так, дополнение, сейчас я, ну я, может быть, пускай будет в записи, дополнение к тому, что вам сообщает Айелет, я вам сейчас напишу, есть чат в WhatsApp, и там есть сообщения. Я их обычно ставлю про это занятие и про другие в начале дня. И это самое раннее, когда вы можете узнать. Хотите, чтобы я вам дал линк в этот чат в WhatsApp? Да. Рад, да. Хорошо. Сейчас, одну секунду. Одну секунду. Да.
Можно посылать там меня, я сразу Да, это я, да, это я тоже делаю. Смотрите, есть две вещи. Во-первых, вот здесь вот первый линк – это страница вот этого нашего курса, этого нашего занятия. Там, кроме общих сведений, есть все записи всех занятий, которые состоялись. Поэтому, если вы на каком-то занятии не участвовали, вы можете посмотреть его в записи. Окей? Это раз. Теперь дальше. То, что касается WhatsApp. Сейчас, полсекунды. А вот сейчас ты где, в чате выкладываешь? Да, это чат в Zoom, который мы сейчас все видим. Ну, в чате, да, Zoom? Да. Откройте ваш чат Zoom, и вы увидите то, что я то, что туда я впечатал. Что-то не вижу. Сейчас, полсекунды. Просто у меня что-то ничего нет. Ну как? У меня есть. Посмотрите. У меня есть. А, все, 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 все показала. Да, а вот это вот, посмотрите, вот этот вот, я сейчас не буду закрывать наше заседание. Вот это второе, да? Если у вас открыт WhatsApp, нажмите туда, и он вас присоединит к этой группе. В этой группе сообщение про занятие Лильмот на русском языке, включая и это занятие. Там это появляется быстрее всего. Окей? Если кто-то хочет в Телеграме, то я могу дать в Телеграме тоже. WhatsApp хватит. Окей, хорошо? Да, спасибо. Да, все, кто захотели, скопировали, правильно? Да, спасибо, спасибо. Все? Очень счастливо. Сейчас, я еще не скопировала, сейчас, я тоже Нет хочу. Нет проблем. Сейчас, секунду, и я тоже не скопировала. У меня что-то не дает. Я не скопировала первое, не скопировала второе. Можете просто нажать на... Я тогда у вас пишу. Вы можете просто нажать...